15 розеток, о которых забывают во время ремонта. Сохрани, чтобы не потерять. Розетка на кухне для измельчителя отходов. Розетка для роутера в шкафу в прихожей. Розетка для сушилки, для обуви. Розетка в ванной для электробритвы или зубных щеток. Розетка для фена или стайлера, в ванной или в спальне, рядом с макияжным столом. Розетка для вытяжки. Розетка для электрических полок или кормушек для домашних питомцев. Розетка для станции робота-пылесоса. Розетка для зарядки вертикального пылесоса. Розетка для гирлянд в откосах окон. Розетка для гирлянд на елке. Дополнительные розетки для гаджетов. Розетка для увлажнителя воздуха. Розетка в детской комнате для ночника или для зарядки телефона.